Был повод хороший, чтобы гордиться. Идея сама по себе неплохая в том, что наш символ вдоль Волги продлился, радуя глаз и огнями сверкая. Но радость от этого длилась недолго. После зимы там пейзаж изменился. Повод для гордости с берега Волги вместе со снегом ручьями разлился. И оттого там не очень-то чисто. Сыпется краска, провалы. И вот по этой причине корабль с туристами к нашему берегу не подойдет.